Всем привет, меня зовут Петр. Купили квартиру в Селигер-Сити. И как только получили ключи от застройщика, мы начали искать, кто нам будет делать ремонт. Решили остановиться на этой же компании, так как у них очень много проектов в этом комплексе. Сотрудник, который делал замеры, провел нас по другим объектам, квартирам, в которых делается ремонт, и нам все очень понравилось. Также нас подкупило то, что все рабочие русские. Все было сделано качественно, быстро и по хорошей цене. Спасибо.